Так, вот я уже и подхожу к моему новому рабочему месту. Вот это полицейский участок, элита всех элит. Даже в Москве такого нет. А в поле есть. Ничего себе. Ладно. Так. Так, блин, сейчас телефон достану. Узнать, хотя бы сколько времени, а то 7:20. Нормально я так приехал. Опа, здравствуйте. Здравствуйте. Вы кто? Я устраиваться решил на работу. А, вы этот, как его там? Владимир. Владимир. А, ну да, да. Поднимайтесь к главному. А кто главный? Ну ты что, не знаешь? А, все, понял, да, окей. Все, давай. Все остальное он тебе объяснит. Да, хорошо. Так. Странно. Опа. Кстати, всем привет, дорогие друзья, с вами снова я. И я пришел устраиваться на работу. Да, необычно, конечно. Все время занимался ремонтом, а тут устроился на работу. Так, кабинет директора, кабинет директора. Там вроде бы. Так, кабинет директора. Или он не директор. Или цехте, или цехтон. А, ой, на этаж выше, вот. Так, ух, аж. Так, сейчас. Извините, можно? Здрасте. Извините. Да, здорово. Я новенький, я на работу устраиваться. А, ты тот самый? Да, да. Давай сюда свои документы. Да, вот, держите. Ну вот, короче, смотри. Так, сейчас. Вот. Да, спасибо. Смотри. Твой кабинет слева от меня, вот за этой стенкой. Там ничего не обустроено. Так как ты хороший строитель, сам себе там все обустроишь. Да так вот только не дай бог там джакузи будет. Через полчаса зайду, проверю. Да, хорошо, спасибо. Все, давай, иди. Да, окей. Какое у меня звание? Какое тебе звание? Ты дурак? Рядовой. А, да, хорошо, спасибо. До свидания. Так, слева. Вот это вот. Не, ну в принципе размерчики хорошие. Что бы тут сделать? Ой, а вид какой хороший-то. Так, ладно, давайте сразу сделаем себе стол. Все сразу. Так, смотрите, столик. Ой, извиняюсь. Давайте столик у меня будет. Вот. Идеальный размер. Ну вот так вот даже, да. Потому что так. О, вот. Таки. Нет, не таки. Вот. А здесь давайте будут. Или нет. А тут давайте будут стоять вот эти вот. Ну, шкафчики. Или нет? Не, давайте все-таки сделаем так, как было. Вот. Кресло. Давайте темненькое. Кулер. Доску для объявлений. Телефон. Что там еще? Календарь. Вот эта вот штука. Потом компьютер. Обязательно. У меня вообще-то компьютер. Ой, нет, вот. Теперь сейчас берем, ставим вот так, потом телефончик вот тут, потом... нет, телефончик
тут. Потом эта штука для объявлений. Давайте вот тут будет календарь. Здесь же. Вот эту штуку давайте... где она будет стоять? Ну, давайте вот тут вот две вот так поставим. Думаю, мне хватит. И стульчик. Вот. Так, здесь. Давайте компьютер. Вот такой вот белый. А, нет, он... Это... Он мешает... До телефона дотягивается. Давайте тогда... Вот так. То есть ты сидишь, тебе звонят, такой оп, взял и ответил, и все. Или же давайте сделаем вот так. Да, так лучше. То есть, смотрите, ты что-то делаешь, тебе позвонили, и ты сразу же взял. О, какой яркий. Если это есть, так, кстати, ну что-нибудь сделаем так. Тут я хочу сделать себе диван. Зону отдыха, естественно. Давайте, ну, красный. Или темный. Давайте все-таки красный. То я сейчас передумаю, буду мешкаться. Давайте вот. Так, вот. Раз, два, три. И плазму. Это для рабочих целей. Я вам честно, это для работы. Что-то она слишком огромная. Что она гигантская, нет. Если бы ее вот сюда поставить, то тогда еще ладно. Поэтому давайте сделаем по-другому. Вот так и... Сейчас и вот так. Вот так. Все. Так, это сделали. Потом сзади у нас стоит аквариум. Выглядя. А тут у нас тогда... Точно. Вот. Книжки. Так, вот так. Так, сейчас. Так как же... Оп. Ух, так, здесь это поставил. Аквариумы есть. О, часики огромные такие. Оп. Идеально. Потом коврик. Ну, естественно, для ножек. Чтобы тепло было. Да. Я тебе говорю, вот туда. Вот туда. Или тут. Ладно, давайте вот так. Идеально. Да, там тут коврика не хватает. Ну, с кем не бывает, перетерпят. Норм. Картина, точно, картина. Давайте картину. Давайте все делать в темпе, потому что... О, идеально. А туда вот такой вот. Ой, идеально, как идеально. Так, теперь здесь у нас вешалка. Сейчас вешалка есть. Вот так, потом вот это и такой ящик и для обувницы. Вот такая вот так, то есть вот это и вот такой вот ящик с обувью. Вот. Целых два, ну хотя ладно, вот так.
Так, а с стороны все есть. Так, тут все есть. А тут что? Хотя надо ли? Так, хотя лучше давайте здесь уберем. Потому что здесь я хочу делать себе столик. Ну, очень уж я хочу себе столик сделать. Спросите, зачем? А чтобы сидеть и на обеденном перерыве смотреть на этот прекрасный вид. А тут картина. Сейчас. Сейчас так, картина. Картина. Вот такая картина, думаю, подойдет. Вот. Чел с задувающей свечой. Ладно. Нет. Нет. Сейчас. Вот. Идеально. А сзади будет опупеть какая огромная картина. Вот такая. Ух. Ну, норм. Нормик. Так, а тут что? Тут. Давайте вот это. И... Нет. Нет, здесь у нас вот это будет. Вот. Ну все. Так, осталось только коврик постелить. И я, считайте, все сделал. Сейчас. Вот белый коврик. Хотя он с темным медведем вообще не сочетается, поэтому... Black. Так вот обойду. Да. Чё ж оно никак не этовается? Не то, не сё. Ладно. Так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так, вот так, вот так. Вот. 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 Ой. Сломали чуть-чуть. Нет. Вот. Это вот это даже лучше. Все. Ну что ж, сегодня я сделал ремонт в полицейском участке Чек. Да. Да что ж оно такое? Вот так, вот так. Так. И сейчас... Ну что ж, ребят, на этом я с вами прощаюсь. И сегодня сделал ремонт в полицейском участке, ну, точнее, в своем офисе. И также устроился на работу. Блин, уже ночь. Ну, ничего, поработаю. В ман поиграю. Сейчас это... У меня тут как раз есть телефон, чтобы связаться с главным. Чтобы узнать, какие мне документы сегодня уже сделать. Чем я еще буду заниматься. Ну а на этом я с вами прощаюсь. Всем удачи, всем пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.